Вітаю! З вами знову я, Андрій Гардашніков, і програма Наше здоров'я і ми приготували для вас багато нових цікавих тем. Сьогодні в програмі до чого призводять малорухомий образ життя та надмірне паління про інсульти та їх лікування. Краса врятує світ, де можна зробити пластику тіла в кіровограді. Рубрика нетрадиційна медицина демонструє методику кривавої банки. Онкоурологія. Як схопити хворобу на її ранніх стадіях. ГПМК гостре порушення мозкового кровообігу. Інсульт. Навряд чи є людина, яка не знає, наскільки серйозне це захворювання. Але життя не стоїть на місці, і можливості лікування інсульту також суттєво збільшилися. Хоча для надання адекватної медичної допомоги необхідним є серйозне забезпечення лікарні. Зміни в обличчі. слабкість в руці або нозі, порушення мовлення не зволікайте. Це симптоми інсульту. Телефонуйте за номером 103. подібні відеофайли транслюються сьогодні все частіше, адже інсульт був і залишається у числі найнебезпечніших для сучасної людини хвороб. Игорь Владимирович, что такое инсульт? Ну, инсульты – это нарушение мозгового кровообращения вследствие э -э, нарушения притока крови к головному мозгу. Значит, инсульты бывают ишемические, и геморрагические. Значит, при ишемическом инсульте первые симптомы – это выраженная головная боль, развивается общая слабость, значит, э -э, также развивается слабость в конечностях, значит, э -э, в правых, например, в руке, в ноге, или в левых, в руке, в ноге. И? Також відбувається нарушення речі. Увага. Викликаючи швидку допомогу, не забудьте сказати оператору, що підозрюєте саме інсульт. Тоді вам прийшлють спеціалізовану бригаду допомоги саме з цієї теми. Маргічні інсульти розвиваються в при розриві мальформації. Мальформація це імієм нарушене кровоснабження сосудів, коли ми маємо… артериальные и венозные сосуды, которые как клубок змей переплелись между собой. І вследствие цього страждає кровоснабження головного мозку, тому що йде патологічний переброс, клітки мозку не отримують повноценне питання і часто проводять розриви таких сусудів, Аневризм і також при високому давленні, коли проводять розриви сусудів і формування внутрішньомозкових інсультів гематом. Якщо хворого привезли до лікарні максимально швидко, він має непогані шанси на одужання. при повишеному артеріальному давленні Зразу будуть назначатися. препараты, понижающие артериальное давление и препараты, улучшающие микроциркуляцию. Также будут э, проводиться обследования. Это такие обследования, как КТ, МРТ и доплерография сосудов головного моза для того, чтобы определиться правильно с тактикой лечения. Значит, если больной госпитализируется до 4,5 часов, может сразу же начать быть проводиться э, э, профилактика тромбоэмболии. А для чего нужно человеку сразу вот быстро обращаться за медицинской помощью? Что может быть, если человек это сделает, отложив на какое-то время? Если через сутки значит, у больного могут развиться необратимые осложнения, такие как порезы, параличи, нарушения речи, и вследствие этого больные часто становятся инвалидами. Очень высокий процент смертности тех больных, которые обращаются позже за медицинской помощью, потому что смертность составляет до половины случаев, которые обратились позже. Какие есть новые методы для лечения? Что-то изменилось за последние 10 лет? Действительно, наука продвигается вперед. Клипирование. Если шейка широкая, накладывается клипс. Или же делается введение микроспирали, которым заполняется полость аневризмы и выключается аневризма с обращения. Значит, вот во время операции наложен клипс и на аневризму и аневризма выключена с кровоснабжения. Знаете ли вы, что такое инсульт? Ну, сердечное заболевание. Ну, определенно пока не знаю, но может быть скоро узнаю. Смутно, что-то связанное с сердцем. Инсульт это связи с курением, что ты куришь и водку пьешь? Что-то знакомое, но ну, не знаю точно. Но инсульт бывает у людей в пожилого возраста и сейчас очень часто и молодого возраста. Это кровоизлияние. Мозг, як бачимо, пересічні українці майже не орієнтуються, що такий інсульт. Хоча основні фактори ризику, що призводять до нього, треба знати як очі. Наш Більше всього інсульти розвиваються, Це у людей більш пожилого віку, потім страдаючих гіпертонічною болезнью. і у молодих людей інсульти розвиваються вследствиї імеючоїся патології розвитку сосуду. Пріж всього чоловік дивитися за своїм. Состоянием, значит, это контроль артериального давления, также ограничение массы тела, такие вредные привычки, как курение. Это надо исключить. А что должен человек делать, если у него он уже перенес инсульт, он должен какие-то соблюдать меры профилактики для себя, он должен менять образ своей, своей жизни или он может жить как любой другой человек? контроль холестерина в организме, липидного обмена и э, также, прежде всего, вести подвижный образ жизни потому что малоподвижный образ жизни тоже приводит к развитию инсультов. Украинская ассоциация по борьбе с инсультами сделала специальный ролик, что узагальнює факторы риска инсульта. Дивіться и робіть висновки. Повышенное артериальное давление, курение сигарет, злоупотребление алкоголем – факторы образа жизни, избыточный вес, отсутствие физической активности, нарушение питания и факторы стресса, повышение холестерина крови, сахарный диабет, предшествующие транзиторные ишемические атаки и инсульт. Высокое давление – одна из основных причин возникновения инсульта. Гипертония нередко появляется уже после 35 лет. При артериальном давлении выше 160 на 90 мм ртутного столба риск инсульта возрастает примерно в 4 раза, а при артериальном давлении выше 200 на 115 мм ртутного столба в 10 раз. Шановные человеки, наступный сюжет адресован саме вам, потому что рак урологических органов едуже очень подступным и требует особой тактики. Урологическое отделение в областном онкодиспансере вето укрепилось совсем недавно. Скажем, вот по раку предстательной железы на Украине с каждым годом заболеваемость этой, этой патологии увеличивается. Вот в Европе значительно она увеличилась. Вот мы догоняем теперь европейские показатели, несмотря на то, что эта патология очень тяжелая для диагностики. Вот, мы должны ее своевременно диагностировать и, естественно, своевременно и качественно лечить этих больных. Что же есть причиной выникновения урологичных раков? Почему возник рак предстательной железы? Если в других патологиях мы этого не знаем, то есть как бы в исследованиях находим, то здесь знаем, что это изменение гормонального фона привело к изменению эпителия предстательной железы, превращения обычные клетки в раковую. И поэтому мы можем достаточно уверенно и точно влиять на процесс лечения за счет лекарственной терапии, кроме операций. То есть мы можем таким образом воздействовать на э, гормональный фон, что болезнь как бы останавливается. И поэтому эти люди проживают, даже, даже имея диагноз рака предстательной железы, и не обязательно в первой стадии, они часто проживают по 10-15 лет. Якщо назначено правильне лікування. обладнання, за яким сьогодні працюють онкоурологи нашої області, є досить прогресивним і теж дає свої додаткові можливості. Ну, от прикладів того, чого нам так сказати допомогло государство для того, щоб ми могли достичь серйозних моментів діагностики, це апарат который... фіброцистоскоп. то є цистоскоп. Такого скажем, в не И даже по областям Украины в очень маленьких количествах. Этот аппарат позволяет рассмотреть все стенки мочевого пузыря, все, которые обычным цистоскопом процентов 30 мы не можем увидеть. И он позволяет провести в любое, так сказать, в, в тех ситуациях, когда это невозможно сделать жестким аппаратом. Когда есть структуры, когда есть изгибы мочеиспускательного канала, потому что он через мочеиспускательный канал попадает в мочевой пузырь и под контролем зрения мы видим, что делается в разных местах. но также и аппараты проведения биопсии. Которые позволяют намного точнее поставить диагноз при пункционной биопсии, то есть при уколе и взятии материала на какое-то исследование. А так как это исследование на сегодняшний день проводится еще и под УЗИ-контролем, то есть мы можем подвести точно в нужную точку, взять оттуда материал, посмотреть из чего это состоит и в итоге поставить правильный диагноз, а не какой-то, так сказать, примитивный. Применение современных технологий диагностических рентгеновских, компьютерной томографии, там, синтеграфии, которая есть не, не в каждой области Украины, мы позволяет нам намного точнее и раньше поставить костные метастазы, какие-нибудь состояния, которые ну, раньше мы не могли бы, как бы диагностировать. И пришлось бы терять время. Урологичные раки – это вековая проблема. Пик этих заболеваний припадает на 60-70 років. Мы стремимся привести к диагностированию как можно раньше любого из этих процессов. Если это касается рака предстательной железы, то любой человек должен знать, что после 45 лет ему нужно каждый год обязательно показываться в урологу. А то и не один раз в год. При этом желательно, даже как бы я бы сказал, обязательно сдача специального теста крови, теста ПСА, простатический специфический антиген, который позволяет нам думать о том, надо ли более глубоко обследовать больного, который позволяет нам намного раньше выявить заболевание, Которая позволяет в итоге и повысить намного выживаемость. Если говорить о раке почки, то за последнее время, видимо, в связи, так сказать, с насыщенностью, достаточно неплохой кабинетов УЗИ, мы стали выявлять эти опухоли значительно раньше, чем раньше. И сегодня это явно заметно, потому что эти опухоли в начальных стадиях, в небольших размерах, позволяют их прооперировать, и, естественно, достичь, наверное, какого-то, я думаю, положительного результата в статистических данных дальше. Касаемо мочевого пузыря, в общем-то, все должно идти ну, по этой же схеме. Если у человека появились какие-то жалобы, а какие чаще всего, самые простые, это примесь крови, это учащенное мочеиспускание, значит, ему нужно обратиться к врачу. А врачу не забыть, что в этот момент это требует полного урологического обследования, а не назначения каких-то самых простых, примитивных кровоостанавливающих средств. Потому что примесь в крови в какой-нибудь субстанции требует доказать, что это было вызвано не раком, а только потом его лечить, как обычное заболевание, которое тоже может быть, скажем, мочекаменная болезнь, тот же самый цистит. И так сказать, ряд других болезней. Но мы обязаны это доказать. Минулого року урологічне відділення онкодиспансеру було заповненим на 105%. Три лікарі з вищою та першими категоріями працюють тут надзвичайно інтенсивно. Операцій, в тому числі, і підвищеної складності вистачає щодня. Допустим, сьогодні пройшла операція в пределах норми, у дівчинки був невеликий рост по боковій стіночці, убрали без проблем. А почка, звісно, була сьогодні посложніше, помучились, по... Виділяли почку, ну почно ножку це, взагалі, це в общем допустимого. допустимо. Середньому до п'ятисот чоловік з онкоурологією урологією лікуються тут щорічно. Наш співрозмовник Марк Бахановський стверджує, що якби ставлення до банальних профоглядів у нас було більш серйозним, то з онкопатологією було б боротися значно легше. Таке впечатлення, що займаємося ми профанацією. стараємося отримати ці книжки, дати нам врачам, щоб ми поставили печаті. не без бізнесмотрів без нічого на самом деле. Это нужно делать. И нужно делать, видимо, для своего здоровья. Потому что тот ряд исследований, которые проходятся, находятся в профосмотрах, он необходим каждому. Это хотя бы то же самое УЗИ один раз в году. Это тот же самый снимок легких. Это контроль анализов даже тогда, когда у тебя нет жалоб. И это, например, если уже брать мужчин, я считаю, что должно быть внесено мужской какой-нибудь осмотр, это тест ПСА, который на сегодняшний момент позволяет нам думать о том, что есть там вероятность развития, вероятность развития рака или ее нет. И таким образом мы можем намного раньше поймать болезнь. Поймав, естественно, мы сможем с ней бороться. Ну а тепер вже традиційна рубрика відповідей на питання глядачів нашого здоров'я, надісланих на електронну пошту програми tvdoctorsobachka.ukr.net цього разу вас цікавить, який лікувальний ефект має методика кривавої банки, яку часто практикують рефлексотерапевти, в тому числі і в нашому регіоні. Просимо дати коментар по цій темі нашу давню знайому лікаря-рефлексотерапевта обласної лікарні Людмилу Масалітіну. В даній ситуації берться. банка, она ставится на два надплечья. Имеются два круга. На этих кругах делаются насечки, 8 насечек, и потом еще раз, еще раз ставится вакуумная банка. И начинается отсос крови из этого региона. Перед фиксацией банки лекар использует скальпель. Процедуру следует делать правильно, суворо дотримуючись всех норм стерильности. То есть не доверяйте этому непрофессионалам. Вот это метод кровавой банки. Он, это, это один из вспомогательных методов рефлексотерапии. Он используется для снятия острой боли и для того, чтобы, если имеется застой, если повышено внутричерепное давление для снятия этого застоя. По прошествии манипуляций здесь набираются полные баночки крови, это все снимается, накладывается стерильная повязка и больной получает облегчение. Вот это вот применяется в шейно-грудном отделе, в области лопаток и в поясничной области, там, где идут болевые синдромы при остеохондрозах. Для того, чтобы снять баночки, имеются стерильные перчаточки. Перчатки одеваются на руки, и затем банки идут в обработку. Какая длительность процедуры? Ну, где-то 15-20 до 30 минут. Часть больше мы не делаем. Все мы хотим быть красивыми. В прошлых выпусках мы знакомили вас с альтернативой пластичной хирургии, с эстетической медициной. Але частіше ми чуємо про хірургічні методи корекції зовнішності, давайте дізнаємось, коли треба, коли можна, а коли категорично не варто користуватися послугами пластичних хірургів. Ще зовсім трохи, і весна 2012 розпочнеться. Тож саме час згадати про покращення показників зовнішності. Зазвичай жінки в цей період починають атакувати салони краси. Хоча доктори профі попереджають, якщо робити такі маневри у місцях малонадійних і на недостатньо якісних матеріалах, Косметологические процедуры могут закончиться госпитализацией до лекарни. Зачастую очень сильно распространен препарат, такой как ботекс и диспорт, и он используется для контурной пластики. Также препараты филлеры, которые вводятся, это гели для расправления морщин, ну, когда используются некачественные гели, тогда происходит осложнение. Эти гели могут застывать, консистенция их такая может быть, как пластмасс, то есть делается коррекция или коррекция губ, коррекция носа, подбородка, и потом люди имеют через 3-4 месяца осложнение, когда эти гели, филлеры некачественные, они зачастую недорого стоят, и... Получаются тогда неприятности, и когда вводят препараты такие как диспорт и ботекс, не профессионалы. Есть случаи, вводят медсестры этот препарат в спа-салонах, в парикмахерских. Этого делать нельзя, потому что могут быть очень серьезные осложнения после этого препарата, могут быть параличи, которые пациент будет испытывать. Неприятності, дискомфорт в тічені приблизительно года, коли інактивірується цей препарат. Якщо підходити до цієї теми розумно, перш ніж вдаватись до будь-яких маніпуляцій з власним обличчям, подумайте сто разів імідж це як відомо все. Інша справа, якщо людина має якісь серйозні дефекти тіла або вроджені, або внаслідок операції та аварії, тоді слід розпочати тактику з консультації у лікаря-професіонала, з'ясувати всі за і проти, та звичайно рівень складності проблеми. Консультації і оперативне лікування значить, у нас лікарні проходять безплатно. Єдине, що большої або пацієнт возміщає покупає. это затратный материал. То есть как во всей медицине. То есть таблетки покупают для лечения, там антибиотики и так далее тому подобное. Все остальное выполняется бесплатно. Тож, какие конкретные вады тела допоможут відкоригувати кировоградские пластичные хирурги? В основное направление это значит, пластика молочной железы, реконструктивная пластика. Обучение было произведено для того, чтобы восстанавливать молочную железу после резекции, после онкологических операций. То есть освоены методики операций, которые позволяют восстановить молочную железу при ее отсутствии. Также можно значит, делать послеродовую подтяжку, можно увеличивать, уменьшать. Есть много патологий, допустим, когда есть увеличенная молочная железа, и они мешают, как говорится, не то, что мешают, но они вызывают, допустим, э, э, искривление позвоночника, там, ну, большой вес где-то по 10 килограммов, каждая молочная железа э, производит э, к искривлению позвоночника, к, э, который э, потом ведет к повышению артериального давления и так далее, тому подобное. Какие еще проблемы можно решить с помощью пластических операций? Ожоговые травмы когда людям спасают жизнь, да, это хорошо, а потом у них впоследствии развивается рубцовая деформация той или иной там, или лица, или грудной клетки, или конечности, э, дефекты, и которые надо устранять. Всем ли показана пластическая хирургия, все ли кто пришел, чем-то он в себе недоволен, можно проводить такие операции или есть какие-то противопоказания? Хронические болезни, сердечно-сосудистые, лечные почечные болезни являются противопоказаниями к пластической операции. Прежде чем взять человека на операцию, мы не то что должны, а мы обязаны его очень тщательно обследовать, начиная с флюорографии, ренинографии органов грудной клетки, заканчивая полностью всеми анализами чтобы выяснить, нет ли у него какой-то такой скрытой болезни. Те пациенты, которые к вам обращаются, проходят ли они какую-то работу психологическую? Может быть, консультируются с психологом? Вот девушке кажется, что у нее длинный нос, например. А на самом деле она очень симпатичная и нормальная девушка. Любой каприз выполняем или все-таки есть какая-то работа нет. с психологом? Одно из правил пластического хирурга отговорить пациента от будущей операции. Значит, если не удается это, этот договор как сделать, то тогда мы уже разговариваем, что мы можем сделать. Все ли пациентки могут э, идти на пластику? Или, ну, те, которые получали курсы химиотерапии, те, которые получали лучевую терапию на область молочной железы, можно ли им проводить такую пластику? Если есть хорошие результаты после проведенных онкологических операций, то есть э, Нету противопоказаний в данный момент для проведения пластической операції, то ее надо делать. У що входит до комплексу хірургічної корекції обличчя. Пластика э, лица, блефора, пластика, подтяжка, э, исправление ушных раковин освоїти, освоено ця операція, не виконується. Є така проблема у человека э, от, допустим, оттопыренные уші. Если девушка, вот она комплексует, она не может выйти замуж, это ей мешает. То почему бы это не сделать и не поставить ей уши на место? И она сразу становится другим человеком, у нее меняется образ жизни, она не комплексует, она совсем другое у нее поведение получается. Ну, это получается совсем другая жизнь когда какой-то небольшой дефект исправляется, который человек, вот, допустим, может быть его никто не замечает, но э, если человеку он мешает жить и потом его устранить, то у него его жизнь меняется. Он думает, что у него все потом становится хорошо, замечательно, и все получается потом. Що стосується корекції форми носа, принцип той самий. Ісправлення дефектів носа да, також можна робити. Контурна пластика обличчя. Ці темі теж щороку можливості збільшуються. Послідні були курси, буквально ну, менше року тому. Значить, пропонують введення ось цих препаратів ботекс, ботекс диспорт це верхня частина лиця, лоб і в області глаз. Все остальное делается ревитализация, то есть омолаживание лица делается препаратами ну, на основе гиалуроновой кислоты. И через два месяца, потом, когда расправляется... М'які морщини, середні морщини, а глибокі морщини кадастав остаются, туди вводяться філери, то есть эти гели вводяться. І якщо вже після таких маніпуляцій проблеми залишились, тоді йдеться про оперативне втручання. Головне тут не переборщити. То є підтяжки кругової патяжки ліца Но ну, это очень сложные операции, очень сложнейшие операции. Здесь у главное ⁇ степень мастерности та досвіду наших пластичных хирургов. Почнемо с нашего співрозмовника Сергея Бондарчука? Стаж хирурга больше 20 лет. Таракального, абдоминального хирурга. Мы занимались здесь пластикой, грудной клетки занимались в отделении таракальной хирургии делали операции на молочной железе, проводились. Э, их начинал э, пластические операции Урсал Григорий Николаевич, который был бывшим заведующим нашего э, отделения. Когда в Академии э, после дипломной освиты э, в Киеве э, открылись курсы пластической хирургии, то э, я подошел к главному врачу, он поддержал это, это направление, то есть восстановление пластика молочной железы. Мы решили заниматься реконструктивной пластикой молочной железы. Но для того, чтобы получить общий сертификат пластического хирурга по протоколу или по закону, который там они определили в Киеве, надо пройти 4 цикла. Значит, это голова шея, первый цикл. Молочна железа, мікрохірургія конечності і тулоб. От тоді виходить пластичний хірург. В наступній програмі дивіться радіологічне відділення онкодиспансеру, специфіка лікування, відкрите серце, де знайти підтримку ВІЛ-позитивним людям в нашому регіоні. Перша допомога при травмах у ДТП.